Приветствую, ребятки! Продолжим играть в игрушку под названием Don't Starve Together в одиночку за паучка. Итак, на чем мы тут остановились? На прошлой серии мы построили базу, зачатки, то есть базы, создали костер, маленькую научную машину, построили какой-то сундук, здесь у нас что-то лежит. Так, ну что ж, что нам еще нужно? А нам нужно дерево. Да, у нас дерева нету. Пойдемте раздобудем дерево. И да, поставили мы еще вот такой вот маленький кокон. Ой, не надо его атаковать. Давайте зарубим деревце. И где-то у нас должны еще ловушечки стоять. Подбирай. Так, а эти шишечки мы посадим вот здесь. Так, а лопатка у нас есть? Лопатки у нас нету. Может быть, здесь на базе где-то валяется? У нас веточек нету, ёрканый бабай. А, есть 18 веточек. Ну-ка, лопата. Будем выкорчевывать пни. Ветки пока сюда все сложим. Так, лягушки идут в баню, пусть себе бегают. Выкорчиваем пни. Так, вот это деревце давайте еще срубим. Как Бэнк не вскочил. А то, не дай бог, вскочит. Возле базы он тут абсолютно не нужен. Выдалбливаем пень. Извините, пошумлю чуть-чуть. Выдалбливаем пень. Чпыньк. И еще пень. Чпыньк. Так. Посрезаем здесь травку. В принципе, травка-то нам пригодится. Как таковой у нас ее нету. Так. 9 бревнышек нам пока достаточно. Так, лягушки, идите. Идите, короче. Травка. Давайте семки вот эти вот. А ну-ка, не ешь мои семки. Кыш. Ты посмотри. Гопа птички такие. Как чуть что сразу семки грызут, а? Собираем всякие травки, всякие кустики тут, ибо нам это нужно, ибо скоро зима, ибо это все скоро засохнет просто-напросто. И мы его не сможем добыть до весны. И собираем травки. Так, еще... еще нам нужен казан, но это попозже. Сейчас пока мы соберем основные ресурсики. Ага, и нам надо еще бифала найти, чтобы говно пособирать. Чтобы сделать эти, как их называют, грядочки. Давайте жратву, морковочки. Так, и здесь где-то у меня кролики жили. Да, они живут. У нас там что попалось, что? Давайте посмотрим. Так, здесь у нас крот где-то нямкает. Ага, тут у нас вот что-то попалось. 2 ловушечки. Так, здесь у нас паук. Здесь у нас... О, здесь у нас заяц. Отлично. Так, приманиваем. Так, и что еще? Давайте поджарим этого зайца. Где он тут?
ибо нефиг. Так. Опять кто-то попался. Нет. А, это мы по паутине так бегаем. Ну ладно. Так. Так, кремешек. Подберем. Ибо надо. Ну, собирай. Ягодки. О, морковочка, да? Пыньк. Ой, ой, не надо, не надо. Описывать мне ничего не надо. Ты собирай. Гудит так еще. Как бас-гитара какая-то. Это что? А, это трава срезанная за деревом. Кажется, что бог знает что. Так, ну, пошлите домой. Уже скоро ночь. Так, быстрее, быстрее, быстрее. Так, а я еще правильно иду? Ага, вон нам, вон нам. Бежим, бежим, бежим. Ой, ночь, ночь. Собирай. Так, где-то здесь мои пауки гацают. Так, и разжигаем. Так, факел пока убираем. С глазовой. Так, это сюда складываем. Давайте съедим это мясо. Так. А, я же выберу, я могу еще монстр мясо кушать. Так, давайте ягоды пожарим. Уж если совсем не в моготу будет, будем жрать пауков. Вот и утречка. Так, еще давай морковку поджарь и съешь ее. Так. Сколько у него за этого голода-то? Ага, 175 так есть, так ладно. Так, штрафка. Так. Семечка. Ха, кролик вылез и опять залез. Меня испугался. Дурашка. Я же тебя совсем не больно съем. О, дождик. Фигня, фигово. Так, урву. Шла бы ты нафиг. О, дождик, дождик, дождичок. Нам еще громоотвод надо сделать. Ёрканый бабаёныш. Так, к базе не подходить без громоотвода. Надо найти золото. Ага, есть золото. Что это было? Типа предупреждение? Так,
Так. Так, громоотвод, господи. Я могу сделать громоотвод. Да, смогу сделать. Только нужно камень и золото. Как кирочка у меня есть? Кирочка у меня есть, давай. Чпыньк, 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 чпыньк. Собираем камушек. Так, и селитру. Так. Эти. А, хотя бери. О, полямаль. Дурак. О, мы обросли, смотрите, бородкой уже такой. Эти, не руби лед. Лед мне нужен пока еще. Так, тут чекпоинт. Нам как бы, в принципе, не интересен. Ай. Точняк. Так, сейчас побежали, быстро сделаем громоотвод себе. Так, куда бежать? Ну, туда бежать. А, это намокание прошло у меня. Птичка, дай мне селку. Ух ты, ярканый бабайоныш. Фух. На громоотвод вроде насобирали. Так. Что тут у нас попалось? Что-то попалось. Ладно, сейчас давайте быстренько сделаем громоотводик себе. Значит, тут у нас все нафиг погорит. Так. Сначала камень. Чпыньк. Некуда, селитру сложи. Так. И... Ой, у меня золото есть-то, господи. Так, и... Оп! Вот эту штукенцию. И... Впиндюрить. Давайте вот сюда вот. Оп! Пинтюхаемая. Пусть торчит. И надо зонт. Так. Нет, не венок. Мне надо зонт. Так, это что у меня? О, что такое? Что это такое? А ну-ка, давайте сделаем. Что-то такое. Ванда у меня есть. Что это? Parental Health. А, это, наверное, сердце, чтобы восстанавливать товарищей. Ладно. У меня товарищей здесь нету. Ай. Так. Уебин. Так. Что такое-то? А, это зонт. Ага. 6 цветочков надо надергать. Ну, сейчас пойдем надергаем после ночи. Это сейчас ночка будет. И будет не айс. А, и да, надо дерна, наверное, накопать. Вилла сделать, и накопать дерна. Нечего палить тут мне этот. Как его зовут-то? Доски, дерево. Так, тут что попалось? Тут паук попался. Морковка где? Ну... Фу, да не ешь ты. Опять паук. А, побежали домой. Так. Вилы. Так. Так, а что мы еще можем сделать? Давайте подожжем посильнее. Так.
Так, что мы еще можем сделать? Так, зонтик это мы сделаем. Так. Так, палатка. Вот так можно сделать. Так тоже можно лечиться. Палатка. Да и палатку мы забабахаем. Ну, это попозже. Так. Это что? Какая-то ерунда. Тоже какая-то ерунда. Так. Так. Так, ну да ладно. Так, холодильник это можем хоть сделать? Ага. Да черт, ладно. Давайте на... Так, давайте сложим сначала в сундук всю эту шушеру. Вот это вот. Вот это. Так. А, еще пожрать же надо. Давайте сначала пожрем. Думаю, пожрем ягодки. Так. И мясо монстра у нас тут портится. Так, камни эти сюда. Так, факел. Ну, факел. Черт бы с ним, пусть будет. Так. Ну все, в принципе, тут остальное все как бы да, как бы нужно. Так. И палок. Вот эти. Ой. Хотела разделить. Вот так. Так, и сюда, оп, приманить. Ту, блин. О, заяц поймался. Так, ну да ладно. Нам надо что? Нам надо цветочки. На зонтик. Испортится, черт с ним. Этот зонтик портится. Цветочный. Свиней я пока не видела, да и не хочу я этих свиней. Потому что они на меня будут агриться. Ой, а вот это что? Вот это вот фигня. Что за фигня? Ну-ка, если сделаем. И что это? Ой, боже. Чуть только не придумают. Так, где цветки? Мясо надо жрать, то мясо все испортится. А мы на ягодах сидим. Что такое, не пойму? Цветков нету. Точнее, цветов. Бум-бум-бум. Придется заночевать где-то черти где. Потому что надо цветов на зонт насобирать. Да, и бабочек можно половить. У нас паутинка есть. В принципе, и побриться можно. Наловим мы бабочек. Натыкаем цветочков. Будут у нас цветочки. С факелом поносимся, внучка маленькая. Так, вот это мне пока не надо.
Так, я нашла пчел. Ага, вот они. Ну, фиг-то с ними. Пчелы нам не так интересно. А, хотя, где пчелы, там может быть и цветочки. А ну, карточка. Да, это новая местность. Правда, в темноте ничего не вижу. Так, семечки возьмем. Ибо надо. Ибо мы можем их сожрать. Ибо мясо нужно жрать, ибо оно портится. Это вот так вот. Так. Так. Да что ж такое? Чё, конец что ли? Ой. Опять тупик. Что такое за карта тупиковая? Ладно. Куда мы теперь пойдем-то? Надо нам лес спалить, чтобы этого, как его назвать, уголь добыть, чтобы казан в конце концов построить, чтобы жрать нормально. Так, здесь какой-то перешейк. И... Ага. Оу. Фу, не то. Давайте еще сделаем факел. Чтоб уж наверняка. Куда я иду, бог знает. Блин, надергали цветов. Аж 2. Верлифан. Наконец-то утречко. Не. Так, вот тут. Нафиг это все выковыриваем. Так, кинь. Хватай там все, что не попадет. Ага, это кто тут дрыхнет тут, а ну? Не надо. Так, не надо. Так. А, что выкинуть? Ничего не выкинешь. Факел выбросим пока. Так. Ага, надо пожрать. Давайте сделаем костерчик. Веток этих травы не хватает. Сейчас будет. Трава сейчас будет. Блин, они ветки. Эти всякие кроты. Так. Какой-то мир странный.
Чё, вилы-то где? А! Застряли в дереве. Чё, у тебя руки отморозились, что ли? Так. Меняюсь. Вот, сейчас мы собираем цветочков. Нам надо 6, по-моему. Так. Ага. Хорошо. Так, а морковка тут торчит. Так, зайцев куча. Ну да ладно. Не мой лагерь. Ага. Вот тут что-то попалось. Или заяц, или паук. Заяц. Ну, брось пока вот тут. Заяц. Заяц. И заяц. Черт, они не стакнут почему-то. Сейчас застакнут. Оп. Оп. И весь стак. Так, и что тут еще? Так. Вот это что за хрень? Не знаю, что это такое. Так, давайте поедим. Ой, простите. Ладно, жарим, пока все не потухло. Не хочу вечером деревья рубить. Он так призывает. Идемте побегаем. Так, вот это что ли покопать? Вот привидения вылезут в баню. Так, интересно, а пчелы агрятся на энта, вот эти, которые дикие? Надо будет попробовать. Если он вылезет, пойти сразу к ним. Только главное, чтобы меня они не затюкали. Так, подними семку. Ага, накопаем туда дерну. Все равно лысая половина. Будем здесь тоже ковырять. Да ковыряй. Оп. Оп. Оп.
Оп. Оп. Оп. Какую-то другую вырыли. Трудно пока. Стой тут. Так, ну сейчас. Непонятно, куда я бегу. Блин. Как-то странно в Гейзере открывается. Так, у нас тут что? У нас туда можно пробежаться. Так, вот, наверное, мы сейчас туда и пробежимся. Может быть, что-то новенькое найдем. Давай наковыряем уже этого дерна. Фиг бы с ним. Ковыряй, ковыряй. Убежали. Так, давай лопатку, давай пень этот выкручиваем. Так, и топор, и вот это вот затопорить. Так, я думаю, где-то надо еще и летнюю баску сделать, чтобы тут основную базу к черту не спалить. Нужно летнюю где-то сделать. Да. Такой косолапый. Так. Туда можно. Так, тебе, конечно, туда. Так, ну вот этот вот кусок болота. Нужно его ать. Так, ну еды нету. А, есть мясо. Так, давай сюда побежать. А пчелки, может, там и цветы есть. Вон цветок. Надо бабочку словить. Угу. Еще цветок. Так. Ничего.
сделать ног. Другой. Тут скоро совсем. Ну, цветов много. Это что? А, это у нас такой биомчик, да? Так. Ну ладно, давайте побежим на базу. Пробежим, мы уже, наверное, будем заканчивать серию. Сейчас распихаем все. Весь дерн. А, чекпоинт, там надо, можно бабушки эти поросячие поразбивать. Ага, венок сдох. Нормальный зонт себе сделать. Точно. Ну. Так. О, у меня паучки уже второго уровня. Классно. И кто попался? Тут никто, ладно. И давайте добавим. Верно. Что ты кидаешься? И. Что это тут у нас? Сложно делаем, наверное. То есть тут валяется пока что. Так. Эту фигню неведомую. Давайте второй здесь. Валяется. Не нужно она. Так. Пусть будут. Так, полезли. Топорки выйдет, кирка пусть. Лопата пусть. В общем, все остальное пусть. Так, поедим сейчас. Давайте поедим. Что поедим? Мясо. Вот я там странные звуки издают страшные звуки. А, семечки здесь, что я морковь тоже роблю? Да что ты раскидался тут? Давай, чушь. Давай. Ты чё? Паук. Ясно. Так, ну что ж, ребяточки. На этом будем заканчивать нашу серию. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, если понравилась серия.
Пока-пока.